Черт, мы ведь какие уроды. Свобода всем даром. Какая тут свобода? Выпустить твари за периметр. Сами шизанутые, так в сторонку отойдите, не мешайте работать. Зона. Да мы все теперь в зоне. С головы до ног. Я без карты уже по ней где хочешь могу. Ох, а руки как чешутся кому-нибудь из свободы морду набить. И били всю жизнь, били, а теперь, видишь, нельзя. Приказ. Да ну и к чертям такие приказы. Нет, ну свобода. Анекдот натурально. Набежала в зону дебилов накуренных. Хотя в боевых вопросах они неплохо понимают. Ничего не скажешь. А группа моя... Никого уже. Никого. Ай, сколько тут еще дряни всякой. Чистить и чистить.